Да погоди, ты еще слишком рано. Я же толком не проснулся. А я специально пришла пораньше, пока ты не побрился. Любишь колоться о щетину? Я люблю получать и отдавать. Ах ты, пантера. Да. Смотри, вот возьму и вырву твои когатки и пассатижами. Успеешь еще, потому что мы будем жить практически в одном доме. Не понял. Я поэтому и примчалась с утра. Не терпелось поделиться с тобой своей замечательной идеей. Значит так, ты с сыном переедешь к нам в городок. И как можно быстрее. Будете жить во флигеле для прислуги. Я хочу, чтобы ты все время был рядом. Сумасшедшая, ей-богу.